Привет всем подписчикам. И снова гараж. Вот, пришли на работу. Будем сегодня зачищать шпаклевку на крыше. Вот тут. Вот проем лобового стекла подготавливать будем. Вот. Ну, видео у нас есть про этот лансер. До этого снимали. Крыло в процессе подготовки у нас. Ну, тут мы уже все пыльнули, покрасили. Было отдельное видео. Ну, всем удачи и добра. Подписывайтесь на канал. Всем пока.